к террористическим организациям. ДНР. Это их это их опознавательные знания. И будьте любезны реагируйте. Сейчас. Мы делаем не И надо, надо замечания. замечания. Это террористы. Там которые... нас стреляют, они замечания. Это террористы, делают. которые обозначили себя колорадом. Я, Я делаю заявление официальное, вы не реагируете. Давайте командира сюда своего. Значит, рации вызывай

Мы говорим о том, что мы хотим заявить о за возможном преступлении, и все морозятся, все тыкают пальцем туда. Это Ну, как бы я из Бердянска, но в Бердянске такое невозможно. Я к третьим подошел, и все тыкают пальцем. Почему мы бегаем за вашими полицейскими? Объясните, пожалуйста, Достоверение вам показали. Показываю вашим полицейским. Они на морозе. И у нас это на камеру снято. Поведение, поведение ваших подчиненных. Как это? Подождите, а какие провокации и скандалы? Мы подошли к людям, попросили взять столарат. Они отказались. Мы обратились к одним полицейским, ко вторым полицейским, к третьим полицейским. Вы это видите, почему не реагируют на мое заявление? Гражданин Украины, я хочу сделать заявление.

Полиция! Сделайте заявление. Поэтому, пожалуйста, удалите из толпы этих людей.

Сделать. Или вы свою работу а сделаете, или мы ее сделаем. Давайте, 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 оформлять заявление какой и какой все. Ну что-то такое. Изучи историю. Что у вас не Товарищ Потолков, вы собираетесь заявление принимать или нет? Какое заявление? Так, отходите. Сейчас слова слушаем. Заявление. Да, да. За... Да. Что такое Камаратская лето? Будьте добры. За... За... А вы за... в курсе, за... что это он, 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 орден он, Славы он. имеет такой цвет. Вообще никто не задерживает. Роза запомнился. А а... а... Посмотри сюда, я тебе показываю фотографию. Вам всем показываю. Я, у меня есть все веские основания. Я снимаю, я у меня есть все веские основания. Считать, что это человек принадлежит террористической организации. Его отпускать, я, если он террорист. Если у него в кармане гранаты, бомба какая-то, что вы делаете? Вообще? По моему заявлению, можете доставить его в городдел, как минимум, вы можете. Куда вы его вы даже не сняли с него эту колорадку. Мало того, что по нашему заявлению вы должны были его доставить как минимум в городил и разобраться. Нет, он принадлежит террористической организации. Хорошо. Так а кому должен... хорошо? Так вы не сработали вы вообще, то есть ваши сотрудники полностью проигнорировали наше заявление. Сразу начиналось с чего? Только человека сразу начиналось. срывать и сразу драться. Нет, дрань, не не правда, не неправда, неправда. Мы Когда мы, подошли, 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 идти, когда, я мы когда мы зафиксировали первого, зафиксировали первого, я подошел к одним патрулям, ко вторым. Мне все к старшему, к старшему начали гонять. Я не мог добиться старшего. Там было сотня полицейских, и все просто убегали. Я гонялся за вашим подполковником, Но, я не знаю, кто. Товарищ еще. в черной футболочке, с дверью Вон он с портретиком, на портрете, у него. данные, конституционную обязанность, Вот мы сейчас здесь все стоим. Чтобы мы опять не подходили и не предприняли. Мы делаем заявление. В очередной раз за сегодня. Вот. Вы, вы должны были его вывести из толпы и доставить его в отделение полиции, принять от нас заявление, как минимум. Вы этого ни разу не сделали. Ваши сотрудники просто убирают Потом ваши же сотрудники Но, на камеру хорошо хорошо рассказывают, он что они Он Вот не детство. Он не детство. Привязанный, он мужик. он мужик. Он стоит молодой 40-летний мужик. Он стоит и радуется. Понимаете, жизнь. Да, не подходит, сын, да. Вот мы стоим в присутствии замечательных полиции Мелитополя. Да, да. На его глазах все это происходит. Эта ленточка принадлежит всем республикам все, Советского все Союза все бывшего. И Украине, и, и России. В Союзе не было этих Во время войны. Это Власовская лента РОА. Это не Власовская. Власовская лента. Подождите секунду. Что? Показать, кому принадлежат эти ленты. Знакомые лица. Знакомые. Знакомые. Смотрите, кому принадлежит эта лента. Закарченко, да? А чем Затарченко? Захарченко плохо. А, чем он сейчас, плох? А вот это? Я не знаю этих тоже. Это, это, знаю. Моторола, Которого взорвали. Взорвали, чем хорошо. Чем плохо? Чем плохо? А а да. А вот а это, а а это? Они не террористы, террорист. они а а отделились. Я хотел сказать, что там россияне да. что а здесь Сколько негров там у вас? 修啊修啊！